У Амура день рождения. Сколько ж стукнуло ему? Подготовил поздравление я в стихах. Сейчас прочту. Дорогой мой друг Амур, поздравляю всей душой. Заводи скорей мур-мур, пора детей нянчить с тобой. Ты давай-ка не ворчи, бисер с лету не мечи. У тебя невеста есть одна, моих же всех не счесть. Так что выбор твой простой, бери за лапу и домой. Я приду на свадьбу сам, приведу свой балаган. Будем мы гулять, играть и вкусняшки уминать, разойдемся-то к утру, тебе во всем я помогу. И еще желаю нам дружбу проложить с домам, никого из нас не съесть и беречь тигрину честь. Поздравляю и сестру. Ой, от страха сейчас умру. Как ее мне пережить и копытца не сложить? У вас хорошая семья. Мир вам, счастье навсегда. Все, поздравил, ухожу. Но прощаться погожу. Я приду еще не раз, сделаю тебе наказ. Жди меня всегда, Амур. Я твой друг навек. Тимур.